Бурбуардс, городище, датированное 5-8 веками нашей эры, находится в центре Яндари, где вокруг искусственного холма жители обустроили свои земли. С его высоты открывается панорамный вид всего сельского поселения. Исмаил Катиев родился в 1947 году в Казахстане. Рассказы о родине с любопытством слушал от деда с самого детства. Ему исполнилось 10, когда его семья вернулась домой в Ингушетию, где юный мальчик начал серьезно изучать культуру, быт и историю ингушского народа. Ауыр Сарматы жақына қанып, Скипы жақына қанып, Гуны жақына қанып, Аланы жақына қанып. Сәл бәніләтті темір бі, Татари Монголия бі, ішті сәл парпостыр, сәл қетеді, Вейнях қетеді бі, Вейнях постыр ләтті, меттігі жер. Сашитей пар сигнальный бі, Гунтер, терестек, летишь, там лилдят край. Эш для сигнала, сигнальный гух, это что нас есть форпост, ластыш, который нахвастыш. Слова Исмаила о сохранении культурного и исторического наследия прозвучали неспроста. На минувшей неделе в социальных сетях прошла информация о строительных работах на территории Бурбуардса. Это вызвало волну негатива. При этом многие даже не знают, о каком месте идет речь. У нас есть эта гора, это Бурбуардс у нас называется. Это, как мы видим, вот сзади нас, вот наверху это находится. Это место отдаленное от этих мест. То, что они в Фейсбуке вот это указали, вот эти места, что это гора как Бурбуардс, но эту территорию, тут 12-13 гектаров земли полностью, если где мы находимся, если это они просто по карте сверху сняли, вот населенный пункт, где кончается, вот дома, где находится, и вот они очертили вот это место, как бы вот там испытания никакие не произошли, и еще нету. И вот заключение, вот на основании каких документов, каких испытаний, исследований они это сделали, я не знаю. В паблике также прозвучала информация о том, что в 2001 году правительством республики объект был включен в перечень памятников истории и культуры. Но, как заявляет администрация, никаких бумаг того времени они не видели, как и не проводилось межевание земли. В 2015 году администрацией сельского поселения Яндари было роздано около 20 участков, и многие из них находятся вблизи Бурбуардса. По целевому проекту устойчивого развития сельских территорий местная власть построила футбольное поле на 3 из таких участков, предоставив взамен хозяину равноценную квадратуру на игровой площадкой, недалеко от исторического наследия. Хозяева согласились, начали строить дома, и сразу же распространилось любительское фото по разным интернет-каналам. Это земли, которые люди подали заявление, и это заявление на основании решения депутатов, решения райсовета Назановской района и правительственной комиссии. Правительство в 2016 году утвердили их, и после них по распоряжениям мы им выделили вот эти участки. Несколько лет назад в правительстве республики была создана комиссия, которая рассматривала земельные вопросы. Это происходило таким образом. Главы администрации предлагали свои варианты, а комиссия их согласовывала. Позже она была распущена, но в 2016 году при ней была одобрена передача земли этим жителям. Так что вопрос об ответственности за историческое наследие остается открытым. Межевание территории у нас, как правило, проводится администрациями муниципального образования. В адрес муниципалитетов правительством были направлены соответствующие письма о проведении межевания земельных участков и внесении сведений по этим участкам в правила землепользования и застройки и проведении строительных земных работ. В обязательном порядке законом предусмотрено запрашивать у регионального органа охраны объектов культурного наследия информацию о наличии либо отсутствии на данном участке объектов культурного наследия. И в случае, если на территории, отводимом для строительства, либо для других хозяйственных работ, расположен объект культурного наследия, то региональный орган охраны выдает соответствующую информацию, и заказчик работ, строительных, хозяйственных работ обязан обеспечить проведение археологических полевых раскопок на земельном участке.
Местная власть территорию памятника не определила, ссылаясь на то, что межеванием должны заниматься в управлении культурного наследия. Те, в свою очередь, утверждают, что никакого запроса от отведения земель близ Бурбардза им не поступало. По этому делу управление культурного наследия ведет свою экспертизу. Исход будет не самым лучшим для нарушителей. О собственниках, пользователях и лицах, проводящих строительные работы в данной зоне. Получена некоторая информация уже собрана. И по данному факту, в целом по нарушениям законодательства об охране объектов культурного наследия, предусмотрена как административная ответственность, так и уголовная. По итогам проверки будет собрана необходимая база и установлена, если будет признаки состава преступления, информация о управлении культурным наследием по данному факту будет направлена в соответствующие правоохранительные органы. В противном случае лицо, которым проведены работы в зоне расположения объекта археологического наследия и причинен ущерб объекту культурного наследия. По данному факту также может быть и в зависимости от обстоятельств, лицо может быть привлечено к административной ответственности. Негодование местных жителей понятны. Здесь, на искусственном холме, покоится история, связанная с набегами татаро-монгольской орды, скифов, гунов и варяг. Под прицел охраны службы исторического наследия попадут и те жители, кто начал строительство на территории Бурбардза. Муслим Ганиев, Адам Гулой, Магомед Белакиев, Асхаб Белакиев. Новости 24.